Дорогие друзья, уважаемые зрители, слушатели и подписчики канала Политека, приветствую всех вас. Меня зовут Вадим Герасимович, и сегодня вместе с нами офицер Вооруженных сил Украины Арти Грин. Арти, здравствуйте. Добрый день. Арти, мы с вами общаемся накануне годовщины начала полномасштабной российско-украинской войны, и это очень и очень серьезный рубеж, после которого может последовать новый этап в войне, переход на новый фазовый период. На днях министр обороны Великобритании Бен Уоллес сказал, что большое наступление российской армии продвигается на метры, а не километры ценой тысяч жизней, и россиянам так и не удалось усовершенствовать свою тактику мясорубки. Скажите, пожалуйста, что сейчас происходит на фронтах, что вы видите, что вы наблюдаете? Ну, вот то же, что последние полгода. Да, то есть пехотные атаки противника. Вот они только на южном фланге Донецкого направления, в Углегорске, Угледаре, там много техники направили на, видимо, охват города. Да, но попали под плотный артиллерийский огонь, плюс грамотно установленные минные заграждения. А здесь, на Бахмутском направлении, в основном пехотные дела. Ничего нового, все так же. Причем в последнее время шаг вперед, шаг назад. То есть где-то мы что-то потеряем, где-то мы что-то отобьем. Вот, поэтому ничего нового. То, что Воля сказал, что ничего не изобрели российские командиры, ну, так они и штурмуют, как там в Первую мировую. То есть, по сути, ничего не изменилось, и ранее, когда анонсировали, что начнется новое, повторное, масштабное наступление российских войск, то лично вы именно такого наступления не наблюдаете относительно и масштабов, и применения какой-то видоизмененной тактики. Ну и не наблюдаю, и не ожидаю. То есть, на самом деле, я не ожидаю от них какой-то маневренной войны, потому что мы достаточно насыщены противотанковыми средствами, и весь период войны это показал, что у них техника долго не живет. Мало того, убить пехотинца может оказаться сложнее, чем подбить бронемашину. Вот. Поэтому они пришли к этой тактике, судя по всему, потому что начали терять технику всю, до которой мы можем дотянуться. Там, где противотанковыми ракетами, где эскалибурами, где просто артиллерийским огнем, достаточно прицельным. И техника у них вылетала. Вот, допустим, на Херсонском направлении мы им выбили практически всю технику. Потому что доставали почти на всю глубину и как бы видели далеко. Поэтому у них там от БМД практически не осталось. Там БМП тоже там единицы. Там единичные, там у них МТЛБ по ночам носились, там развозили снабжение. Эвакуировали 300-х. А так мы им всю технику там повыбивали. Ну и, соответственно, здесь бы выбили, если бы они ее держали где-то там в зоне досягаемости. Вот они попытались бросить в прорыв, скажем так, бронегруппу, но она не дошла, она не смогла пройти предполе. Да, то есть она не дошла до Углегорска, там несколько километров. Арти, вот накануне 24 февраля много информации о том, что Путин может что-то такое эдакое устроить. И выступал советник руководителя Офиса президента Украины Михаил Подоляк, и он сказал, что накапливают наши противники достаточный объем ракет, чтобы осуществить массированный трехваловый каскад. Активно пишут и на Западе, и «Медуза», ссылаясь на источники в Министерстве обороны, пишут о том, что Россия может начать применять авиацию. С одной стороны, это как-то нелогично начать именно сейчас применять авиацию, когда наши партнеры и союзники передали разные системы ПВО. Ну, вообще в их действиях логики мало с самого начала, да, то есть они обманулись несколько раз уже. А, Из логичного их действия я бы отметил только оставление правобережной Украины на Херсонско-Береславском плацдарме. На остальное, наверное, все нелогично. Ну, насчет там 3
чего-то там, волн ракет, да, я не знаю, может, Подоляку кто-то там план там сбросил на утверждение, и он его цитирует. Я не знаю, откуда он может знать вообще такие вещи. Ну, как бы это уже было, я так понимаю. И ничего нового в этом не будет. Ну, из нового то, что они стянули сюда много авиации. Правда, пока непонятно, что они с ней собираются делать. То есть из всех сценариев, которые могут прийти в голову, ну, в общем-то, ни одного удачного для них. Потому что действительно они на год опоздали с ПВО. ПВО у нас гораздо сильнее, чем было. И не только мы нарастили количественно и качественно, но и качественно выросла система управления и организация охраны воздушного пространства. И вот как там ракет у нас там, да, 80 там, порядка процентов мы сбиваем. Но я думаю, что с самолетами будет та же история. Если они сейчас свою 1000 там, или сколько у них там есть, всю поднимут, ну, обратно на аэродромы вернется 200, может быть. Вот. Ну, я не специалист в области ПВО, но как-то я всегда был за наше ПВО. С детства. За ПВО. Украинская. Арти, как раз вот в субботу Андрей Юсов, это представитель Главного управления разведки Минобороны Украины, сказал о том, что Россия сосредоточила сотни самолетов и вертолетов на авиабазах на западе страны. Можно утверждать о наличии у оккупантов примерно 450 самолетов тактической авиации, не стратегических бомбардировщиков, и около 300 вертолетов, половина из которых это ударные, и расположены они не менее чем в 200 километрах от границы. Ну вот если пофантазировать, они могут четвертую волну пустить авиацию. Да, в расчете на то, что мы там потратим какие-то ресурсы на первые 3 волны, и как бы четвертая волна проскочит. Уже, допустим, с бомбовой нагрузкой, там не просто ракеты, а уже и бомбы, там ФАБ-500 тысячи и даже 3000. Теоретически это можно предположить, но что-то мне подсказывает, что этот номер тоже не пройдет у них. Я имею в виду эффективно. Это раз. Во-вторых, пилотируемый аппарат, в нем все-таки человек. Да, и он не будет действовать по заданной программе, он будет действовать по своему плану, с учетом того, что ему там сказали. То есть я очень подозреваю, что бомбовая нагрузка будет сброшена не туда, не там, и как бы желание спасти свою жизнь, а не откровенно там действовать в режиме камикадзе, приведет к тому, что эффективности этот удар не будет, не повлечет. А что может послужить целями для авиаударов? Ну, тут тоже надо фантазию включать. Ну, теоретически, допустим, там мосты какие-то не могут попытаться. Хотя, на самом деле, у нас такая система мостов через Днепр, что ну, не смогут они ее уничтожить. Если всю авиацию бросить там на 1 или там 2 моста, то, возможно, они там их выведут из строя, то не факт, что надолго. А если они попытаются там всю систему, ну, совершенно точно их не хватит. Я думаю, и на 2 моста их может не хватить там. Потому что мосты – это сооружения, имеющие серьезную как бы запас прочности, и в том числе с учетом поражения авиабомбами. Вот. Ну, мало что выдерживает ФАБ-3000, но ей еще попасть надо. А так, чтобы попасть, это там вообще единицы летчиков там на всю страну есть, которые могут выполнить такую задачу, попасть, тем более как бы в условиях психологического напряжения и в условиях достаточно эффективного украинского ПВО. Поэтому я что-то не верю, что они там что-то грандиозное сделают. Они могут попытаться, но как бы, как обычно, будет как обычно. Но вы же подчеркнули, что с теоретической точки зрения, да, это возможно. А вот относительно практической стороны, вот реализации такого якобы плана, то я так понимаю, что и у вас есть множество вопросов. Ну, смотрите, чтобы попасть в бомбовый мост, да, нужно зайти курсом параллельным мосту. То есть, грубо говоря, пройти прямо над мостом. Вот прямо. Я так подозреваю, что наши ПВО тоже это понимают. И, ну, как бы, это режим камикадзе. Арти, если возвращаться к ситуации, которая нынче складывается на фронтах, в частности на восточном направлении, можем ли мы говорить о том, что вот сейчас противник, россияне, ведут отчаянные попытки
Ну, хоть что-то дозавоевать там к выступлению Путина, к 1 марта. Ну, мне кажется, у них гораздо более тривиальная задача. То есть их... Дело в том, что они имеют негативный опыт, когда Украина провела блестящее наступление. И как бы это один из их страхов. Я думаю, один из главных их страхов. И мне кажется, что основная задача, которую они сейчас решают, это они пытаются выудить у нас резервы, чтобы у нас не осталось как бы сил для проведения подобной операции масштабной. То есть мне кажется, что все их бросания вот этой пехоты как бы в лобовую там на нас это попытка выудить у нас резервы, чтобы не дать возможность нам накопить их для проведения наступательной операции. Вот и все. Никаких других задач, ну, кроме там, конечно, Бахмут взять бы, конечно, они мечтали, но как бы не факт, что это получится. Они под этим Бахмутом положили уже много, но как бы они готовы идти на потери там 1 к 5 там, на своих чмобиков. Таким образом, выудив у нас резервы, потому что людских резервов у нас все-таки меньше, чем в России, они вот этими своими полицейско-заградительными методами, да, могут этих людей бросать вот так на смерть. Мало того, неподготовленный солдат, он даже не понимает, что его бросают на смерть. Он как бы вот идут шуглухонемые, там те зэки, они их что, кто-то готовил, ну, как бы их наускивали, да, там, скажем так, морально готовили. Вот. Но они мрут как мухи. То есть пропорция потерь при таких атаках, если достаточно хорошо подготовленная пехота и имеет нормальную связь с артиллерией, если у них еще и минометы, то там пропорция потерь будет даже не 1 к 10, а 1 там, к 20 к 30. Вот. А может вообще не понести потерь. То есть у нас много таких случаев, когда на наши боевые порядки там положили там батальон перед ними, а у нас одна потеря. Там кто-то подскользнулся, подвернул ногу в окопе. Вот. Это даже с кампании 2014 года у нас такое было. 15-го точнее. Конкретно такой эпизод. Кстати, вот в Белом доме озвучил Джон Кирби цифру, что уже в украинской земле полегло 30 тысяч вагнеровцев. Ну, все они как-то там считают. Не знаю. И мне кажется, что получить такую информацию можно только агентурным путем, имея как бы информацию непосредственно из того места, где их реально считают. Но я, кстати, не очень уверен, что Вагнер их считает. Ну, как-то так вот, как говорится, не кубометрами, а штуками. А как вообще вот считаются потери? Наверняка же существует какая-то определенная методика. Ну, смотря в каких армиях. Да, где-то, наверное, могут и не считать особо. Ну, я имею в виду, что учетная как бы система такая, что просто идет набор, там, ну, цифры сколько набрали. То есть можно методом исключения сколько набрали, сколько осталось, и посчитать, куда все остальные делись. Но там же будут и дезертиры, там еще что-то. Ну, то есть, на самом деле, я сильно подозреваю, что в России как бы сами не знают четкой цифры. Это мы своих знаем поименно. Хотя у нас тоже тут бардак, там где высокие потери были, там тоже, там, я думаю, занимает определенное время все это выяснить, но выясним-то каждого. У нас не будет безымянных потерь. У нас есть без вести пропавшие, это факт. Потому что когда отходим, пехота отходит, они оставляют как бы убитые, раненые, непонятно, добьют его или возьмут в плен, тоже непонятно, если это раненый. Вот. И не только раненые, есть, ну вот, допустим, в Попасной, да, которую обрабатывали авиационными бомбами, там заваливало подвалы, в которых находились наши ребята. И большинство пленных, которые попали в плен в Попасной, именно, это откопанные русскими наши бойцы, которых завалило авиационными бомбами в подвалах. Вот, то есть, ну, реально мы можем не знать. Мы знаем суммарные потери, то есть погибших, пропавших без вести. Вот, но сколько из них погибших, ну, точные цифры вылезут позже. Ежедневно наш Генеральный штаб Вооруженных сил Украины публикует цифры, обозначают количество погибших россиян в этой войне. То есть откуда-то же эти цифры берутся, наверное, не с потолка же.
Ну, есть методы подсчета, да. Мало того, я подозреваю, что они могут быть даже на разных фронтах как бы не очень одинаковые, да. Тут очень много субъективного. Там, я не думаю, что наши считают, то есть я уверен, что наши не считают, как там советская армия, которая по докладам, значит, которые прошли по штабам, уничтожила в 8 раз больше танков, чем произвела Германия за все это время. Вот, то есть мы считаем точно не так. То есть, когда я видел, ну, был такой момент, практически ну, значительный участок фронта, где происходили основные события, и как бы мог сложить свою картинку представления о количестве потерь противника, то мои ощущения совпадали с цифрами, которые давал Генштаб. Поэтому я им доверяю. Я думаю, что в методике там не поменялось, несмотря на то, что сейчас цифры возросли, такие количество вот этих лобовых безглуздых атак выросло. И опять же, я не могу видеть все, потому что я могу видеть там ближнюю глубину, там где там наши средства разведки достают, которыми я оперирую. А есть еще более глубокие, есть хаймерсы. Там вот за один заход там где-то там 600 человек положили там в каком-то ПТУ. То есть я это не могу увидеть. Даже я могу сказать больше. Вот где-то до конца лета у меня было ощущение, что их потерь больше, чем дает Генштаб. Я имею в виду безвозвратных, то есть именно убитых. Потому что у меня там по каким-то позициям складывается, думаю, ну, если всех здесь положили, ну, где-то же тоже идет какая-то война, где-то еще кто-то должен был погибнуть. Здесь примерно столько, сколько Генштаб выложил. Вот, то есть, ну, по крайней мере, это вот на момент, когда я как бы находился в гуще событий, там, где происходили основные события. Это имеется в виду вот этот охват Лисичанска, вот тот период. Я склонен доверять. Я вижу интенсивность боев на достаточно широком фронте и понимаю, что это примерно такие потери и влечет за собой. То есть я верю нашим цифрам. Если в конце лета у меня было ощущение, что наши занижают, ну, в силу того, что не могут всех посчитать, то сейчас, наверное, где-то так вот ближе к реальности. Арти, а давайте с вами поговорим о перспективах нашего контрнаступления, потому что, ну, кроме наступления противника, российских войск активно ведутся дискуссии относительно того, когда, при каких обстоятельствах будут соответствующие возможности, собственно говоря, вот сложится тот пазл, который поможет украинской армии уже переходить в эффективное контрнаступление. Перспективы, а какими они вам видятся? Ну, у нас достаточно широкий фронт. Там, если взять от Днепра до Северо-Луганской области, что-то я не помню. Там все считают с Днепром, но Днепр как бы считать не стоит. Там вряд ли мы будем делать масштабное наступление через такую водную преграду. Ну, то есть километров, наверное, около 800, если посчитать всю линию соприкосновения. Вот, где-то там сложный рельеф, да, там как бы проще организовать оборону, где-то рельеф простой. Вот на юге везде простой рельеф, то есть там порядка 300 там, с лишним километров, там степь до степь. То есть там вообще в любом месте можно наступать. То есть держать там тотальную оборону, это нужна ну, многомиллионная армия, даже не миллионная. То есть это не 1 миллион нужен, чтобы там сплошную линию организовать оборону. Вот, у них такого нет. Поэтому мы, в принципе, можем ударить в любом месте. Вот, и прорвать оборону. А дальше там как будет развиваться. То есть вопрос не только прорвать, а потом куда идти и что делать. Да? То есть сейчас задача любого, ну, современной войны, задача операции не территорию захватить. Нас там увлекаются, потому что звучат не цифры, а названия населенных пунктов. А на самом деле основной успех или неуспех операции определяется количеством потерь, которые понес противник в людях и в технике, вот, и которые понесли вы. Вы могли, допустим, захватить там какую-то территорию, но при этом потерять больше людей, чем противник. То есть вот мы в Дебальцево совершенно точно нанесли поражение российской армии. При этом, да, мы оставили территорию. Но мы набили их там столько, что как бы все их творческие планы на будущее как бы закончились и разбились от Дебальцевский выступ. При этом мы потеряли за все время операции там около 200 человек. Какое примерно количество противника полегло?
Ну, у меня по ощущениям, потому что там тоже сложно было что-то считать, потому что основные потери это опять же артиллерия, да, и мы старались ее там противника близко к нам не подпускать. Но то, что мы наблюдали, там у меня ощущение, что однозначно больше 1000 и где-то до 3000. Три, наверное, вот, ну, грубо говоря, я не удивлюсь, если это цифра 3000, я имею в виду убитых. Да, плюс дальше надо считать, сколько безвозвратных. Это раненые, серьезно покалеченные. То есть от 1 до 3 это 200, ну, убитые, да, а потом идут покалеченные, которые как бы не вернутся в бой по причине технической. И вот тут надо посчитать еще их, как они их там называют, 500-ми, по-моему, да. Кто присмотрел как бы перспективу своего участия в этой авантюре. То есть вот на самом деле 500 было, судя по дальнейшим происходящим событиям, было большинство. Там наверное, десяток или больше, десятка тысяч людей. То есть очень многие пересмотрели. Там всякие придурки, которые в России там думали ехать, не ехать, решили после Дебальцева, поняли, что ехать не надо. Это раз. А во-вторых, а те, кто приехали, как бы уехали и больше в этой авантюре не участвовали. До многих все же не дошло, и многие приехали в 22 году. Некоторые из них, ну так прошло сколько лет, пропаганда все это дело там замазывала. Но, к примеру, те, кто именно в Дебальцевской операции участвовали, там единицы вернулись. Ну, там блогерами стали какими-то военными, там, потому что заслуженными. Да, но как бы сами в эту мясорубку уже не полезли, потому что ну и в баню. То есть вот это безвозвратная потеря. То есть на самом деле нам все равно, там бомбили мы или напугали так, что он больше не будет участвовать в этих авантюрах. Главное, что как бы он не появится больше у нас здесь, с оружием. Говоря о перспективах нашего контрнаступления, официальные лица, представители военно-политического руководства Украины, тот же министр обороны Резников говорит о том, что все, конечно же, зависит от темпа и количества тех поставок, предоставляемых международными нашими партнерами и союзниками. Относительно вот помощи и поддержки, мы это об этой помощи узнаем из сводок новостей, когда там публикуется тот или иной пакет военной помощи. Вы же это все можете видеть своими глазами и потрогать своими руками, опробировать и использовать. Относительно темпов поставок, вот ваше мнение, достаточно, недостаточно, критически мало? Ну, есть перекосы. Чего-то достаточно, в принципе, да, а чего-то как бы забыли. То ли мы заказать, то ли еще что-то не сложилось. Вот, в частности, вот в последнее время там я как бы во все колокола бью, что давайте минометы, в конце концов. То есть у нас идет пехотная война, у нас нет противопехотных средств. Мы там золотым канделябром пытаемся гвозди забивать. Вот 155-м калибром пехотные атаки отбивать. То есть это, во-первых, дорого, во-вторых, Они писали месяц назад, что необходимы батальонные и ротные минометы. да, батальонная ротная, ну, против такой тактики, то есть пехотных атак, которые выходят, мы видим эту пехоту, не мы, точнее, а пехотинцы видят эту пехоту, когда она выходит уже в предполе, грубо говоря, на дистанции километр в среднем там от опорного пункта. То есть, грубо говоря, для того, чтобы включить там артиллерию большого калибра, это нужно связаться с этой артиллерией, это через несколько штабов. Короче говоря, включится она там минут через 10 в лучшем случае. За это время они могут добежать уже до наших окопов, и дальше пойдет уже возня в окопах. Да, а как в этом случае эта артиллерия работает? Ну, короче говоря, это действительно такой серьезный косяк планирования поставок вооружения. Я подозреваю, что это как бы наши генералы накосячили. Просто забыли про это, потому что они как бы оторваны от земли, мыслят категориями, там, сколько надо килотонн, значит, боеприпасов для того, чтобы провести какую-то наступательную операцию, а сколько надо мин для того, чтобы отбить атаку пехотную, ну, просто забыли. Ну, как бы не их вопрос, не барское это дело. Вот Я хата с краю, да, мы ничего не знаем. не, просто забыли, потому что это не их вопрос, он как бы им глаза не мозолит. Вот о чем речь. То есть злого умысла нет. Злого нет, но есть проблема. Отсутствие коммуникации с непосредственно с комбатантами. Вот. И отсутствие такого стандарта, как After Action Review, да, то есть разбора полетов. А почему вы потеряли эту позицию? Почему просрали фланги? Причина. Да, вот если бы как бы разобрались в первой, то сразу поняли, не хватает минометов
тупо маленьких, да. Хотя, вы знаете, сейчас, ну, как бы в армию много пришло людей, которые не военные, да, у которых нет школы. То есть они как бы, может, и даже не знают о том, что это как бы как работает и насколько это эффективно. Вот, то есть я тут встречал пехотных командиров, говорю, миномет, он говорит, да, лучше нам это. Я говорю, слушай, а ты вообще вот расскажи, как ты себя. Знаешь? Он школы не представляет, да, он не видел как бы эффективности этого дела, и как бы ему тоже в голову не пришло. Потому что ему никто это не рассказывал, никогда это не видел. С какого бы дана он это поймет, что именно это самое эффективное. Арти, Это ну смотрите, по поводу перекоса, о котором вы говорите, то есть нам не хватает, нашим воинам, не хватает батальонных и ротных миномет, а мы уже запрашиваем, вот постоянно мы трубим о необходимости там истребителей, и даже было предложение или прошение к немецким партнерам о предоставлении подводной лодки. Ну, это Мельник, этот бывший посол Германии, там, он вообще там, хоть стой, Журналистический Кулеба нынешний. да, то он, значит, этого ливерной колбасой обзовет канцлера, то, значит, с Маском решит, там, мягко говоря, тоже с ним нехорошо поговорить. Тут теперь подводная лодка. Ну, я не знаю, что делают такие люди вообще. Тем более его сделали из посла замминистра. Мне кажется, что как бы, его на адекватность надо сначала проверить, а потом как бы брать замминистра. Но вообще своей риторикой мне напоминает там, российских дипломатов. Не хочу пошлый анекдот сейчас рассказывать, но как бы вот А можете рассказать. мало, не, ну, не пропустит Google. Все пропустит. Вы если так корректно Ну, расскажете, так пару слов ну ладно, поменяйте. попробую, да. Ну, госэкзамен в Московском институте международных отношений, значит, и там всем поручили написать, значит, ноту Монголии, значит, которая выразила сомнение, что сможет принять атомную подводную лодку в одном из своих портов. Вот, в Монголию, да, в один из портов. Атомную подводную лодку, ну, они сомневались, что у них получится. Ну, и, значит, профессор читает, значит, результаты, говорит, ну, все справились прекрасно, вообще никаких вопросов. Но есть, значит, орфографические чисто замечания, что слово «нафиг», да, я тут замену сделал, это пишется слитно в данном случае. А не в дугу, это вообще 3 слова. Вот. А так, в остальном замечаний нет. Вот у меня вот Мельник напоминает именно про этот анекдот про выпускников МГИМО. Ну, может, он, кстати, его и заканчивал. Ну, с минометами, да, не в дугу. Смотрите, вы эту тему поднимали и писали они на своей страничке в Фейсбуке, если мне память не изменяет, в конце января. Скажите, вот буквально за этот месяц что-то поменялось? Да, что-то поменялось. Ну, есть как бы позитивные сдвиги. То есть вот сколько, я не помню уже, там 3 недели я там ору уже во все. Ну, пытался раньше там какие-то уши шептать, да, там в режиме там военной тайны, но не слышат нифига. Вот, ну, взял в колокол, стукнул, 1000 голосов повторило, да, ну, как бы сейчас уже не поймешь, кто первый начал, ну, и не надо. Главное, что сдвигается. То есть появляется это и оружие, и БК это появляется. То есть перекос, который был раньше 1 к 1000, там, не в ту сторону, какую надо, сейчас уже где-то начинает снижаться. Не могу называть конкретные цифры, но процесс идет. Ну, смотрите, я понимаю, что ну, по классике жанра такими вопросами Министерство обороны должно заниматься. Если мы говорим о крупных фондах вот, волонтерских, они могут помочь? Да, как ни странно и парадоксально, они взялись в это дело. Там что-то там Тарас чему-то что-то заявил, что он миномет там собирается поставлять. На самом деле, я считаю, что ну, на такое оружие точно должна быть госмонополия. Это ж не там, ладно, на стрелкотню, там, теоретически, когда мы наконец демократизируем вопрос оружия, да, там, стрелкового, да, это может быть частная инициатива. То есть любой там ТРОшник там пойдет в магазин, купит себе, что он хочет, и этот магазин будет частный. То есть он может прийти в своем обмундировании со своим ружьем, ну, оружием, которое ему нравится, да, там, со своим прицелом там, и все такое. То есть тут я частную инициативу вижу. Но с минометами я как-то так не очень понимаю, как это тут могут участвовать, ну, по сути, частная организация, ну, просто бездоходная, но частная организация. Нет, на голову не очень налазит.
Арти, Ну, скажи, декларировано, что «Повернись живым» этим занимается. Но вообще «Повернись живым», несмотря на какие-то там вопросы, ну, совершили реальные подвиги, да. То есть вот Крапива, за Крапиву им надо поставить памятник. То есть система управления, боевого управления, которая не была, не принята на вооружение, ничего с ней не было. Они просто ее внедрили в войска, и она победила там все остальное, что было. Потому что ну, Крапива не единственная, которая была там такого типа. Но Крапива победила все. То есть армия сама выбрала Крапиву. Вся армия просто перешла на Крапиву. На низовом уровне. И Министерство обороны просто вынуждено будет констатировать то, что ну, как бы на вооружении нашей армии есть Крапива. Откуда она взялась? Министерство тут ни при чем. Но она взялась. ну, главный результат. И это «Повернись живым», да. Плюс тепловизоров огромное количество они поставляли. Плюс те же «Мавики» свадебные. Вот. Тоже они поставляли. То есть, на самом деле, как бы фонд сделал вещи, за которые стоит им памятник поставить. То есть, совершенно точно по эффективности использования средств он гораздо лучше министерства. Не то, что Дейнегу сейчас пригласили, а Дейнега один из организаторов этого фонда. Я считаю, это очень позитивный сдвиг. И, кстати, мало кто обсуждает, но то, что Павлюка назначили первым замом, это гигантский шаг вперед. Павлюк один из лучших генералов. Мне кажется, даже лучший. Вот, на мое субъективное мнение. И как бы и как управленец, и как принципиальный человек. Ну, вот как раз такой там и нужен. А То есть то, его в угол не поставишь как мебель и не скажешь ему, что вот тут посиди и постой. Да, он их там поломает всех через колено. Они еще не понимают, кого они там взяли. что Алексея Резникова оставили в должности министра обороны и не стали его менять на Кирилла Буданова, который остается в должности руководителя военной разведки. Ну, Вы приветствуете такое решение? то, что не поменяли на Буданова, конечно, приветствую. Вот. Не буду вдаваться в подробности, почему. Но это было бы роковой ошибкой назначения Буданова министром. Ничего такого, он патриот, там все дела. Ну, как бы тут я о результате. Результат был бы плачевный. Я повторюсь, очень сильный ход первый зам. Генерал Павлюк. И тут даже не важно, кто там Резников, остался или не остался. Там появился Павлюк, там появился Дейнега. И это не те ребята, которые... Ну, про Дейнегу я не очень сильно знаю. Там такой медийный персонаж. Но, по крайней мере, «Повернись живым» он создавал. И это один из самых эффективных фондов был. Может, самый. А Павлюк генерал, которого там, я говорю, как мебель просто в сторону не отодвинешь. И он тоже патриот и, повторюсь, на мой взгляд, лучший. То есть серьезные люди усиливают сейчас Министерство обороны Украины. Да, с такими людьми, может быть, даже не имеет значения, кто министр. Ну, я так условно говорю, но как бы меньшее значение имеет, кто министр. Да. Арти, скажите, пожалуйста, кроме минометов, в чем сейчас наиболее нуждается украинская армия? Ну, минометы нужны для таких боев, да. Ну, как бы они в принципе нужны, потому что подразделения должны быть готовы к отражению пехотных атак. Тем более у противника такая тактика стала ключевой. Вот. Но в мобильной войне нужны другие вещи. Ну, та же броня сейчас идет, и как бы хорошая броня. И с количеством не все понятно. Понятно, что ее будет немало. Меня это очень радует. Ну, как бы, на самом деле, я тоже не там в танки все там вперлись, там эти танки. Самолеты. Да я бы, вот, ну, условно говоря, я бы променял один там танк на 1,5 Брэдли. А может даже и в некоторых условиях и 1 к 1. То есть вот сказали, вот 100 танков берешь или 100 Брэдли. Ну, смотря что я затевал бы, вполне возможно, что я взял бы 100 Брэдли. Ну, а если был бы выбор такой, условно, там 100 танков или 50 хаймарсов? Хаймерс, тут не Хаймерс важен,
на количество ракет. Потому что один «Хаймерс» может за день выстрелить там 6 десятков этих ракет. Да, и каждая из них полетит куда надо. Вот, поэтому количество «Хаймерсов» не столь критично. А вот количество ракет, ну, критично. Более критично. Вот, поэтому тут количество «Хаймерсов», мне кажется, что у нас их больше, чем достаточно. В том плане, что мы можем 2 раза меньшим количеством «Хаймерсов» освоить то количество ракет, которые нам предоставили. Поэтому лишнего «Хаймерса» я бы, наверное, вообще не взял. Скажите, а мастерство наших артиллеристов, оно растет? Если мы говорим о снарядах, да, на войне их всегда мало, их не хватает. Да, растет. Причем растет всех. Даже, скажем так, очень слабые уже сейчас стреляют значительно лучше, чем они в начале войны. Или в начале своей карьеры. Ну, скажем так, год назад стреляли. Вот за этот год даже очень слабые стреляют лучше. Вот. Хотя, конечно, им далеко до лучших. Вот. Но лучшие стреляют некоторые просто бесподобно. То есть, скажем так, я любуюсь некоторыми артиллерийскими подразделениями, которые... И тут дело не только артиллерийские подразделения, тут вопрос взаимодействия. Да? То есть, артиллерия же не сама по себе, она выполняет какие-то задачи в комплексе общевойсковом. И это крайне важно. Чтобы та же артиллерийская бригада как бы понимала, что она поддерживает вот эти вот там 4 пехотные бригады. И накрыла их таким зонтиком, чтобы этих бригад не было вообще проблем. Там, ну или минимизировала эти проблемы. Вот это очень важно. Некоторые бригады делают это. Я думаю, что они могут посоревноваться там с лучшими артиллерийскими подразделениями. Я не буду говорить бригады, там, скажем, дивизионы. А вот некоторые дивизионы, я подозреваю, что могли бы выиграть чемпионат НАТО. А некоторые, ну, То есть так, достаточно высокий уровень, если вы говорите, что они могут да, выиграть чемпионат НАТО. да, я подозреваю. Ну, представляете, какой опыт боевой, да, причем с экспериментами, там, с крапивой, там, с стримами такими, стримами сякими, ну и так далее. Короче, тут творческие люди за этот год смогли так развиться и развить такие практики, которых еще нет и в НАТО. То есть это не благодаря тем обучениям, которые проходят там в Германии наших воинов обучают, в Великобритании. Школа нужна. То есть, как ты разовьешься сам, зависит от того, с какого уровня школы ты начинаешь подниматься. Если с нулевого, то тебе вот до этого уровня еще дорасти. Да? Точнее, ты как бы в чем-то вырастешь, а в чем-то у тебя будет провал. То есть, твоя конструкция будет как-то так на песке. То есть, я с некоторыми артиллеристами, тут, у которых школа там не очень, сталкиваюсь, что они базисных вещей не знают. Но при этом, как бы, в принципе, там, задачу свою выполнять умеют. Ну, там какие-то базисные вопросы, но у них нет в голове. Ну, как-то вот, что для меня может быть странно. Скажите, а вам приходилось общаться с теми солдатами, которые прошли обучение в Германии, Великобритании, в других европейских государствах? Чему их там учат? Ну, встречаться наверняка приходилось, потому что я тут со многими встречался, но ни у кого из них не спрашивал, где они там учились. Ну, я даже знаю, что некоторые подразделения точно учились, но как бы чему учили, я не спрашивал. Да, я и так подозреваю, там, чему учили. Ну, поэтому особо не спрашивал. Да, просто Вижу, как действует, да. было бы интересно узнать, вот какой там они интенсив и школу бойца проходят. Ну, там тоже есть школа, да. Школа есть у стрелка обычного, пехотинца, есть школа штурмовика, там это разные вещи. Даже там, допустим, штурмовые действия в городе, это третья история. Я сам как бы этим занимался там в 2014 году, когда как бы пехотным подразделением командовал. Вот, и тоже там подтягивали инструкторов, там, которые там и натовцы, и специалисты, скажем так, высочайшего уровня. Поэтому, ну, там есть чему поучиться, конечно. Но опять же, там, ну, как бы, то, что нужно там бойцу спецназа, там, специального назначения, оно как бы у пехотинца там другие задачи. А спецназеру это не надо, а пехотинцу надо. Там, допустим, умение там наступать общевойсковым подразделением там, при поддержке того всего. Там. Ну, то есть,
хорошо, когда учат. Лишних знаний нет. Иногда бывает там пехотинец, да, а потом хоп, и в спецназ попал. Вот. И хорошо, что когда-то там какие-то не пропустил курсы, сказав, что я пехотинец, мне это не надо. Ну, тут главное, чтобы учителя были хорошими. Да. Арти, в американских СМИ, кстати, вот время от времени встречается публикация о том, что якобы американские военные чиновники советуют нашему военно-политическому руководству не концентрироваться вокруг обороны Бахмута, а думать о контрнаступлении. Что вы об этом думаете? Я вот все пытаюсь докопаться, кто же это сказал-то. То есть это как-то вот со ссылкой на неназванные источники. Вот. Ну, дело в том, что такое заявление нарушает натовский стандарт. Прям станак. Да, там, где принимает решение на поле боя командир, который находится на поле боя. В данном случае, как бы руководитель обороны Бахмута, да, то есть это его прерогатива, оставить Бахмут. То есть принять решение. Даже можно не Бахмут оставить, а какой-то квартал оставить. Это его решение. Что вы там из-за океана можете там, по этому поводу смотреть? Мало того, у вас же в букварях написано, что это не вашего уровня вопрос. Это вопрос именно того командира, который находится здесь и руководит этим. Так может, Арти, все намного проще. Это россияне платят за публикации и башляют. Знаете, очень важно, чтобы у этого командира, который там принимает то или иное решение, была система ценностей правильная. Чтобы он понимал, что жизнь нашего солдата важнее, чем там квартал какой-нибудь, там, дом там, и так далее. То есть, грубо говоря, у нас война такая, то есть нам надо меньше потерять людей и больше ликвидировать там за 200-300 и за 500 противника. 500, в принципе, я же говорю, нам все равно, что 200, что 500, и на войну не вернется. 300 может, а 500 уже маловероятно. Поэтому, если командир в своих действиях именно этого добивается, да, то есть увеличить пропорцию потерь у противника по сравнению с нашим, то как бы вот это главное. А там он уже, исходя из этой задачи, будет принимать решение, что оставить, а что наоборот взять штурмом, чтобы восстановить там стойкость там какого-то другого соседнего участка. Есть позиции ключевые. Там иногда бывает, там какую-то ерунду потерял, там взвод сидел всего, да, и рушится вообще там полфронта. Потому что там принцип домино получается. Ключевые позиции, есть такой термин. Иногда их надо действительно взять штурмом и кинуть туда что угодно, хоть танковую дивизию, если есть. И вернуть ее, потому что она является опорной. И потом уже сделать все, чтобы не терять. А бывают такие позиции, которые, ну вот есть она, нет ее там. Есть удобные позиции, есть неудобные позиции. Но неудобную позицию тоже не хочется отдавать. То есть сразу уйти на удобную, вон удобную, у нас там, допустим, 2 километра сзади. Вот, давай туда пойдем. Ну, как бы иногда есть смысл побороться и за эти, потому что мы, как бы, отходя постепенно, положим вот эти 2 километра, продадим очень задорого. Если уйдем туда, то как бы, ну, вроде бы там же лучше, чем тут. Но иногда выгодно продать дорого эти 2 километра, а там уже как бы сидеть как абсолютно уверенно, что тебя уже там не выбьет. То есть бывает такое. Ну, а Бахмут, чтобы сложилось такое внятное понимание, это ключевая, это стратегическая позиция? Да я не хочу сейчас говорить про Бахмут конкретно. Я приведу вот Дебальцевский пример. Да. Был там такой город Углегорск. Да. Проблема Углегорска была в том, что у него не было предполья. То есть, грубо говоря, противник мог внезапно появиться перед нашим, перед входом в город, ну, грубо говоря, перед городской застройкой, ну, за 1 минуту. Потому что рельеф такой, потому что там железная дорога прикрыта, потому что там посадки зеленые были и так далее. Ну, даже не зеленые, но густые, это февраль был. И мы потеряли этот Углегорск, ну, практически мгновенно. Ну, по той самой причине, что противник ввалился в него, но не получилось, невозможно было там организовать артиллерийскую оборону. То есть, встретить противника на дальних поступах, ну, не дать ему возможность войти в контакт с пехотой. Ну, поэтому, как бы, Углегорск, ну, мы потеряли там. Наше командование гениальное, в кавычках, значит, пыталось его отбить, там, бросая туда там, меньшее количество наших войск, неподготовленных, не имеющих взаимодействия нормального, да, на большее количество войск противника. Там приказ давали, вот как сейчас, да, придумали этот закон, что там приказ не был. Ну, я бы его послал в желтые ботинки, этого там полковника, если бы он послал там меня со взводом отбивать там Углегорск, в котором находится батальон, усиленный танками.
Ну и что? Ну, в тюрьму потом пошел, наверное. Значит, ну кто-то идет, потому что он же не знает, потому что этот полковник говорит, да там все нормально, зачистить надо. А там, ну, все знают, что там уже, да. Вот, короче, там тоже за Углегорск потери были у нас, были, ну, как бы не очень оправданы. Но уйти с Углегорска еще до того, как противник начал наступать, было неправильно. То есть, грубо говоря, вот этот Углегорск можно расценивать как предполе. То есть, да, мы отойдем. Причем, как бы в уличных боях, как бы так их свяжем. А потом идем на позицию, об которой они уже все зубы обломают. Да, но сдавать Углегорск там сразу, то есть придет, допустим, следующий командующий там сектора С и посмотрит, Углегорск невозможно оборонять. Ну, невозможно. Вот у него нет предполя. Отсутствует полностью артиллерийская оборона этого рубежа. Ну и что? Так, все, увести их оттуда всех. Ну и Углегорск туда. Но это неправильно тоже. Его можно дорого продать, этот Углегорск. А потом уже отойти на удобную позицию. И вокруг Бахмута подобные истории тоже есть. Арти, если возвращаться к рассмотрению ситуации на фронтах, опять же, берем за основу восток Украины, то есть того крупного широкомасштабного наступления, которым пугали, его нет. А какие существуют, на ваш взгляд, там военные, там какие-то политические маневры у Путина, у Кремля? Вот что дальше? 24 февраля будет ровно год, как там в 4 часа утра или в 5 он объявил о проведении так называемой СВО и сказал о демилитаризации, денацификации Украины и прочее бла-бла-бла. Что дальше? Но на что-то рассчитывает. Да. И мне кажется, что очень важное событие этой войны происходит не здесь, а в Вашингтоне. Очень важные события. Потому что от этих событий зависит, сколько мы сможем вернуть Земле обратно. От того, что происходит в Вашингтоне, не зависит, сможем ли мы войти в Кремль, да, там, на Красную площадь. Не сможем. Их помощи не хватит. Да. У нас не хватит другого ресурса, людского ресурса. Сколько бы ни дали нам тысяч танков, у нас не хватит людского ресурса, чтобы выполнить эту задачу. Но чтобы выполнить задачу вернуть все территории, включая Крым, совершенно точно нам хватит людского ресурса, если нам дадут достаточно оружия для выполнения этой задачи. И вот именно с этим и связано все, да, то есть и Путин играет именно там, то есть смотрит, что там происходит, потому что главные события вот на самом деле этой войны, то есть итоги этой войны решаются там. Конечно, наше мастерство, мастерство наших полководцев, безусловно, тоже влияет. Да, то есть, ну, и как бы мужество солдат я как бы не ставлю как... эта категория, она всегда одна. Да, а дальше все от командиров зависит. В том числе обученность этого личного состава и правильно его использовать. Так вот, от мастерства наших военачальников зависит тоже очень много. Да? То есть, можно эту задачу выполнить вот таким количеством оружия, да? А можно вот таким не выполнить. Ну, вот таким точно выполнишь. Даже вот деревянного поставь там полного дундука. И вот с таким количеством он точно. Сейчас же какие-то аудиторы американские приедут на передовую и будут все там смотреть, контролировать. Я, правда, себе это не представляю, как это может происходить. Ну да ладно. Но Все факт очень, остается фактом. очень просто. Я абсолютно уверен, что это их внутренняя американская история. У них же там вот, ну, как это сказать, да, пропутинские, да, есть блок там, который там не давать оружие Украине, и война закончится. Там не дразнить Путина, то там ядерная война начнется. Там, то есть, есть у них там пятая колонна, которая как бы вот это вот тиранит. Но в то же время там есть часть электората, которые как бы голосуют за вот ту пятую колонну. И если они что-то там хотят контролировать, ну давайте будем контролировать. Давайте контролировать вот весь жизненный путь там, этого снаряда, который пришел сюда. Вот с момента, когда он там пересек нашу границу, до момента, как он залез в канал ствола и вылетел в сторону противника. Все, его жизненный цикл закончился, то есть никуда не продали, ни Судану, ни там еще какого-нибудь там Конго. Ну, все нормально. Ну, то есть посадили этих контролеров.
Они совершенно точно не будут лезть в боевое управление. Они будут просто смотреть, ну, правильно, по назначению ли мы используем как бы то, что мы получили. Не продаем ли мы налево, потому что такие голоса там тоже в Америке звучат, потому что они говорят, так там же коррупция. И у нас таки действительно коррупция. Они ж могут это продавать. Вот. Могут, теоретически могут. Мы все надеемся, что нет, потому что поймаем, убьем нафиг. Но и как бы надеемся, что этого не будет. Вот. Но тем не менее, ну, они хотят, ну вот и администрация Байдена пошла, ну, пожалуйста, там Резников всегда готов. Пожалуйста. Пожалуйста, да, проверяйте. То есть это Ну, не контроль за ведением боевых действий. Это контроль за материальными средствами, которые они получают. ну, за их использованием. Да, да, что мы хаммерсы не продаем, то есть хаммерсы этих, хамви не продаем налево там и прочее. Там же много имущества еще и как бы двойного назначения мы получаем в том числе. Ну, смотрите, раз мы с вами уже так углубляемся в определенную политическую плоскость, на этой неделе лидер республиканцев в Сенате Митч МакКоннелл сделал заявление, которое многих действительно удивило. Я думаю, что и в самой Америке многие не ожидали, что мистер МакКоннелл сделает именно такое заявление. Он сказал о том, что победа над русскими в Украине — это самое важное событие, происходящее сейчас в мире. Ну да, ну, важнее события нет сейчас. Это очевидно. А что он такого удивительного сказал? Если бы он сказал наоборот, что это не важно, то я бы удивился, Трамп да. отказаться от танков, сесть за стол переговоров, закончить эту войну в течение часа. Ну да, ну вот Трамп там и еще там некоторые там около него сидящие деятели. И их немало, то есть их не там 2 человека, это не городские сумасшедшие. Это довольно серьезная политическая группа в Штатах. А мы кровно зависим от Штатов, потому что Штаты являются как бы запевалой в военной помощи. Если бы Штаты ничего не дали, то нам никто бы ничего не дал, кроме поляков там и прибалтов. И то не факт, что они бы дали, потому что понимали бы, что следующие они. Сейчас все дадут, и как бы им надо будет отбиваться. Вот, поэтому Штаты, конечно, это ключевая история. То есть итоги нашей войны сейчас решаются в Штатах. Вот на самом деле там главная битва. Учитывая то, что американский президент Джозеф Байден должен посетить Польшу, возможно, это еще не точно, в Польшу также и поедет и Владимир Зеленский, а Байден, Белый дом уже анонсировал какую-то фундаментальную речь, в которой прозвучат определенные месседжи и российскому народу, и Путину. И многие уже аналитики, политологи говорят, что это будет какая-то чуть ли не историческая речь американского президента. Возможно, какой-то итог. И я жду, да. Ну, минометы я жду, конечно, тоже, да. Хотя о них никто не говорит, потому что Риторика, дайте нам минометы наконец-то. такая мелочь, да, а вот как-то забыли про нее. Ну ладно, минометы, конечно, шутка. Очень много зависит от того, сколько ракет «Хаймерс» нам дадут. Каких ракет «Хаймерс» нам дадут. Большие нам тоже нужны. То есть не в таких, кстати, количествах для наступления, потому что это стратегическое оружие. И можно там развалить там мост, допустим, крымский, довалить его, там, чтобы там вообще ничего не ездило. Там, или еще что-то такое. Там, ну или какую-то очень важную цель, там какой-то узел связи или принятие решения, как там сейчас говорить, где-то в нужном месте. Потому что, там, допустим, этот бункер завалить обычной ракетой «Хаймерса» невозможно, там не хватит боевой части. А вот этой вот морковкой можно. Вот, и как бы лишить их управления в нужный момент для нас. Вот не сразу, вот как только вот появилась возможность, а вот именно в нужный для нас момент. Я вот, допустим, любитель держать цели когда надо. То есть, вот мы разведали цели и не спешим их, ну, по крайней мере, у меня такая вот любимая тактика, не спешим их уничтожать. Там, если нам нужно кому-то отомстить, вот они взяли, нам обстреляли что-то, убили кого-то, нам надо им, как бы, чтобы они, как бы, пожалели об этом, да. Ну, и мы по какой-нибудь там хозбанде лупанем, там, по столовой, там, банному комплексу, там, когда туда рота подойдет мыться. Вот. А узлы связи, управление, командные наблюдательные пункты, они будут уничтожены именно тогда, когда это будет важно. Либо когда они начнут какие-то действия, и мне нужно им или глаза выколоть, или чтобы они оглохли. Вот тогда я их уничтожу. Вот именно вот для таких вот вещей нужны
ракеты большой дальности. Или логистически, там какой-нибудь мост рвануть, и все, и у них пробка, затор. И надо срочно перекинуть сюда войска, а как бы узкое горлышко заткнули. Для этого тоже нужно такое оружие. Но это как бы на нем свет клином не сошелся. Их нужно на самом деле не так и много. Или склад рвануть там какой-то. Вот они сглубили там все в один склад, рванули там армейский. Да, с армейской уже растаскивают там уже как бы на эти склады. А так вот этот армейский накрыть хорошо там 5-6 ракетами такими. И как бы вот и все. И у них провал с БК. Это хорошее оружие, но не главное. Да? То есть оно не решает на поле боя, оно ломает логистику и систему управления. Конечно, оно надо. На этой неделе заместительница Энтони Блинкена, заместительница госсекретаря США, сделала заявление о том, что военные базы на территории Крыма являются легитимными целями вооруженных сил Украины. Вроде бы как ничего нового, но такой вой на болотах поднялся, что это просто, ну уже извините за это слово, капец. А какое количество ракет, да и не только ракет, вот на ваш взгляд, так, навскидочку, необходимо, чтобы решить задачу по уничтожению военных объектов на территории Крыма? Бесчисленное множество. Вы все задачи не решите, все не уничтожите. То есть надо уничтожить то, что надо уничтожить. Вот вы планируете что-то, какую-то операцию, вы понимаете, что вам может мешать. Из этого, что будет мешать, вот выбираете как бы самые важные цели, смотрите, сколько у вас сил и средств, и как бы распределяете их именно так, чтобы они самое важное смогли уничтожить. Вот то, что вам будет больше всего там препятствовать вашей операции. Все невозможно уничтожить. Сколько надо, да бог его знает. Дадут одну ракету, тоже найдем, куда ее всадить. Как применить? В болевую точку. Дадут 50, найдем, куда 50 всадить. Вот. Найдем 50 болевых точек. То есть по приоритетности. Опять же, сколько дадут, я же о чем говорю. Ну, смотрите, вы говорите о том, что многое, если не все, будет решаться в Вашингтоне. И вот такое заявление звучит как раз из Вашингтона. Но смотрите, здесь будет решаться вопрос, сможет ли наше командование вот таким количеством оружия, да, выполнить задачу там, освобождения территории там, или большей части территорий, захваченных после 24 февраля. Или не сможет. Тогда надо вот такое количество. Вот это будет решаться здесь. А вот дадут вот столько или вот столько, будет решаться там. То есть на самом деле как бы театр военных действий Вашингтонский, он не менее важен, чем наш для итогов войны. Для итогов войны. То есть вопрос в том, как мы закончим. Да. То есть мы можем просто иссякнуть, у нас ресурсы. Не надо себя обманывать, у нас их нет. То есть мы в лучшем случае просто встанем на каких-то позициях, причем надо встать на удобных позициях. На неудобных мы их потеряем, мы потеряем больше своих людей, чем можем себе позволить. Придется вплоть до того, что города какие-то оставлять. И встать на удобные позиции, и как бы ощетиниться, и беречь ресурсы, да, и уничтожать их ресурсы. И это будет как бы вот то, что мы смогли отвоевать. Вот, если нам ничего не дадут, то я вам скажу, что эта граница, вот, на которой мы сможем сохранить свою независимость, она будет существенно западнее и севернее. Можем на самом деле забрать все обратно и как бы закрыть территориальный вопрос украинский. Вот диапазон. То есть либо мы уйдем еще на запад, и там будем как бы вот, сохраним то, что можем, либо мы вернем все, что Путин попытался забрать. Вот диапазон, который как бы итогов, который зависит от Вашингтона. Ну, это диапазонище вариантов, можно даже так сказать. Сейчас проходит Мюнхенская конференция по вопросам безопасности, и появилась информация о том, что якобы украинская сторона запросила кассетные боеприпасы, но генсек НАТО Столтенберг сказал о том, что не дадим. Да, знаете, оно звучит как-то там кассетное. На самом деле мы не подписывали кассетную эту конвенцию. Там ее подписало несколько стран, но
Ну, это же запрещен считается. Нет, ну что значит считается? Вот кто-то слышал звон, не знает, в чем он, да, то есть есть конвенций много, да, там, я не знаю, вот я сейчас возьмет две страны, там, африканские, и подпишет конвенцию, там, об охране муравьев. И все, значит, конвенция подразумевает какие-то там мероприятия там вокруг этих муравейников. И все, у них конвенция, это уже международная конвенция. Но и к ней присоединилось две африканские страны. Ну, вот они там себе эту конвенцию, она международная, международная. Мы не подписанты конвенции по кассетным боеприпасам. Ее подписало ряд стран. Мы не подписывали. Ни США не подписывала, ни Россия не подписывала. Но в данном случае интересует один вопрос. Россия и Украина. Мгм. Ни Украина, ни Россия не подписывала эту конвенцию. Поэтому как бы у нас этот боеприпас, я имею в виду кассетные боеприпасы, используются с обоих сторон. Поэтому и в Америке, и Америка не подписала. То есть поэтому они у них есть. Вот биологического оружия нет ни у кого. По крайней мере, не должно быть. Потому что подписала эту конвенцию практически весь мир. Там, ну, кроме, может, там островных государств, Полинезии, да, которые забыли вообще пригласить по этому поводу. Вот. А кассеты у большинства армий мира есть, но не у всех. Некоторые подписали эту конвенцию. Ну что же, Арти, будем завершать более часа разговора. Спасибо вам огромное за то, что вы нашли время уделить его время нашим зрителям и слушателям. Спасибо вам за то, что вы делаете для всех нас, защищаете Украину. Арти Грин, офицер вооруженных сил Украины, был сегодня вместе с нами на Политек, а также благодарю зрителей за внимание. Берегите себя и обязательно услышимся и увидимся на нашем канале. До свидания.